Уважаемые друзья, подписчики, всем привет, всем здравствуйте. Значит, сегодня мы лезем смотреть смещение распредвала, если он на моей тачке. И уверяю, после этого у вас будет фобия повторить, наверное, то же самое. Значит, что мы будем делать? Естественно, мы открываем капот. Естественно, мы снимаем защиту картера металлическую, да, снизу нашу. Ну и дальше по порядку все уже буду рассказывать. Ну, поехали. Не забудьте поддомкратить двигатель. Вот, ребят, вот такая подушка у меня стоит. Вот вам поближе. Конструктив сами видите. Вот такая вот подушенция. Абсолютно пластиковый корпус. Но роль она свою выполняет. Так, значит, ребят, смотрите, что нам нужно открутить. Нам нужно открутить раз ухо, два уха, три уха, 4, 5. Все, это у нас половина составляющей. Так, ну, покачали. Давай, заводи. Тормоз нажимай и заводи машину. И слушай меня. Могу тебе сказать, что резко заглушил. Так, подожди. Давай. Все. Так, ребят, поддомкраченный у нас мотор. Снизу позволил нам. Вот, кстати, видите, как он дергается? То есть он работает неровно. Температура нагревается. Давайте посмотрим, как у нас АвтоВАЗ собирает машину. Обратите внимание, не знаю, будет видно или нет, как гуляет вот, если вот сюда смотреть, как гуляет шестерня. Не знаю, будет это видно на видео или нет, но я вам скажу, доля миллиметров эта штука гуляет. То же самое видно и по ремню. Он влево-вправо бегает. Про шайбу с болтами я вообще молчу. Как его напыляет. Количество кадров не позволит, Сколько температура? А? 80.
что, ребят, вот таким вот образом это проверяется. То есть берете деревянное что-либо и давите вот сюда. Но в моем случае, с одной стороны, это хорошо, но это не распредвал. Так что вот так. Все, ребят. Глуши. Ребят, ну в общем диагностика показала, что у меня эта вся тема исправная. Значит, еще обратил внимание, что у меня стоит ГРМ, комплект ГРМ роликов и ремня фирмы Gates. Вы представляете? Power Grip написано. Я обалдел. То есть в моей тачке стоит Power Grip'овский комплект. Вот. Ну, показать не смогу, ну так, сфоткать, наверное, смогу, вставлю. И, значит, я в видеоролике покажу, мне дилеры прислали, значит, как выглядит смещение распредвалов. Так что, в принципе, для себя минус из копилки фобий по поводу смещения распредвала я убрал. Значит, как мне объяснили дилеры, на этих моторах они добавили, значит, производительность форсункам и поршневую собирают абы как. Там, то есть могут быть поршня, вообще 3 поршня группы B, например, а 1 поршень группы А. Но по поводу этого всего, когда мы будем делать тюнинг двигателю, мы обязательно все это проверим, посмотрим. Я вам это все покажу. Но пока мне не до него, не до тюнинга. Вот, значит, следующий видеоролик у нас по замене выхлопной системы от компании CBD. Все, ребят, всем спасибо, всем пока. Давай. При нажатии на распредвал звук прекращается.